sich für die Ukraine, für die Wahrheit einzusetzen. Отдельно я хочу обратиться к российским солдатам. Если вы не сложите оружие и не покинете украинскую землю, Россия вам этого не простит. Мы, россияне, вам этого не простим. Никогда! Und nochmal gesondert an die russischen Soldaten, wenn ihr die Waffen niederlegt und das ukrainische Staatsgebiet nicht verlasst, wird euch Russland das nie verzeihen. Wir werden euch das nie verzeihen, nie. Дорогие украинцы, нас с вами очень многое объединяет, но ничто не объединяет людей больше, чем борьба против общего врага. Я предлагаю бороться вместе. Liebe Ukrainerinnen, liebe Ukrainer, es vereinigt uns vieles. Und es vereinigt die Menschen, kaum gibt es etwas, was die Menschen mehr vereinigen würde, als ein Kampf gegen den gemeinsamen Feind. Ich schlage vor, diesen Kampf jetzt zu betreten. Gemeinsam. Wir unterstützen es, auf die Straßen gehen, in St. Petersburg, in Moskau, in Novosibirsk. И закончить я хотела бы, прочитав сочинение, которое написал Дмитрий Быков, это российский писатель и режиссер. Я думаю, здесь перевод уже будет, да, на месте. Und abschließen möchte ich mit einem Gedicht von Dmitri Bykov, dem russischen Schriftsteller und dem Regisseur, und die Übersetzung wird hier wohl überflüssig sein. Пять десятков, прожив с половиной неуклонно сгущавшихся лет, угодил я на остров Змеиный, а с него отступления нет. Ибо жизнь — это остров Змеиный, а под стать — Родина-мать. Мы привязаны к ней пуповиной, но когда-то приходится рвать. Местной жизни моей угрожая, вы подобны тому кораблю. Исконита была мне чужая, ты не любишь, и я не люблю. Все расхищено, все пережито, что не вывезли, то размели. Собственно, здесь дорожить-то лишь только горстью змеиной земли. Мы лишь ждали другого финала, мы и хотели иного конца. Я ведь прожил с клеймом маргинала, то есть, проще сказать, погранца. Прав поэт, несравненное право самому выбирать свою смерть. Но тебе я сначала сверхдержава, харкнув законная мерть, с вашей бляхой, папахой и плахой, с вашим пукай и карай. И поэтому шел бы ты нахуй, мой российский военный корабль. Слава Украине! Спасибо большое. Спасибо. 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 Спасибо.